Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за новыми выпусками, нашими прямоэфирными встречами с украинским политтехнологом Андреем Золотаревым. Андрей Владимирович, приветствую вас. Приветствую вас, Александр. Вечер добрый гостям, хорошим и разным. Да, друзья, вам очень рады мы, поэтому переходите, подписывайтесь. YouTube делает чудеса. Есть некоторые каналы, которые, скажем так, сопровождают этот основной подсанкционный. Их, в общем, сегодня удалили благополучно, поэтому подписывайтесь и обязательно активничайте. Ставьте лайки и пишите в чате трансляции, пишите в комментариях. Это очень действенно. Вот смотрите, сейчас, мы, может, обсудим немножко позже и по Телеграму обсудим. В России, и не только в России, Зеленский тут разродился заявлениями, что он и до Макса доберется, представляете? Вот. Самый главный вообще любой рецепт от всех вот этих умышленных блокировок и всякого разного — это ваша активность, это ваше участие. Поэтому в конце, как всегда, вопросы от вас, уважаемая аудитория, и, конечно, оставлять их заблаговременно можно в сообществе YouTube, клубе, закрытом клубе зрителей Шелеста. Милости просим. И, конечно, в чате трансляции онлайн, но в самом конце. Вначале не пишите, потому что улетучиваются эти вопросы. Подписывайтесь на Золотарева, ссылки в описании, обязательно это сделайте. И, конечно, голосуйте в нашем сегодняшнем опросе. Он звучит следующим образом. Вступит ли НАТО в войну с Ираном за Ормузский пролив? Варианты ответов. Да, Трамп дожмет. Да, но отдельные страны, не все НАТО, может кто-то, в общем, как-то так вот частично это все будет. Нет, уже бы вступили. Ну или такой радикальный вариант, четвертый, да, НАТО больше нет. Все, крест. Как говорится, сливайте воду, тушите свет, НАТО больше нет. Андрей Владимирович, давайте с этого начнем. Сегодня Трамп говорит, НАТО — это бумажный тигр. Вообще заявление умопомрачительное, последнее перед нашим эфиром сделал Трамп. Во-первых, говорит, Украина ничем не помогает, США — это все пиар, ложь и провокация. Во-вторых, говорит, Путин, говорит, человечище. Ему доверяет больше, чем всем вот этим союзникам по НАТО. Что думаете? НАТО больше нет? Не, я думаю, все-таки НАТО бы уже вступило. То, что у европейцев нет ни малейшего желания ввязываться в эту авантюру, затеянную Трампом и Нетаньяху, это совершенно очевидно. Ну, показательно то, что принц Уэльский — единственный боеспособный британский авианосец со своей ударной группой отплыл на учения в Северное море, но не в Персидский залив помогать американцам. Ведь, как мы помним ранее, любые, собственно, начиная с бури пустыни, британцы всегда были рядом, неизменно были рядом. И буря в пустыне, и Югославия, Афганистан, но теперь что-то сломалось. И да, можно согласиться, что НАТО, я бы не сказал, что его уже нет, но почти нет. Почти нет, ибо понятно другое, потому что НАТО как военно-политический блок с Трампом трещит по швам. Вот это факт. А почему Путин выглядит договороспособнее, чем все остальные товарищи? Ну, знаете, мне кажется, что тут Трампу ближе такой психотип Путина и его прямолинейность, нежели допустим, тот же Макрон или скучный Мерц или разочаровывающий Трампа Стармер, который, по мнению Трампа, не дотягивает до Черчилля. С Путиным, судя по всему, Трампу проще, Путин ему кажется понятней, вот, и договороспособней. Вот, и как это очень часто бывает, ну, авторитарный склад характера у одного и у другого. Хотя некоторые называют Путина самым большим либералом, но мне кажется, это так, тут притягивают за уши. И то, что вот, понятно, Трамп, Путин готов, судя по Анкориджу, по духу Анкориджа, готов идти на сделку. Для Трампа это понятно. То есть тут его бизнес-натура, она, ну, скажем так, находит понимание. Поэтому
С психологической стороны Путин намного действительно ближе Трампу, нежели европейские лидеры. Ну, равно как вот среди европейцев, ну, Галлон выделяет того же Орбана, например. Вот кого еще принимали в Мар-а-Лаго из европейских лидеров? Ну, немногие могут похвастаться. А Орбана принимали. Вот такого рода лидеры, они Трампу больше, ближе по душе, нежели, скажем так, другие персонажи европейской политической сцены. Интересный, скажем так, кейс. Это история помощи Украины Соединенным Штатам Америки или странам залива. Зеленский говорит, 228 человек, мол, уже там. Есть разные, ну, опять-таки, слухи, домыслы, что 228 это официальная цифра, на самом деле гораздо большее число дроноводов или там специалистов по ПВО отправились на Ближний Восток. Фигурирует цифра 500 человек, есть какие-то там слухи о том, что Сырскому довели приказ, чтобы как можно больше, да, собственно, там еще несколько групп отправить. Короче, насытить максимально вот страны залива для того, чтобы мы там были, фигурировали, участвовали, сняли уже фотографии дронов, правда, не тех, которые перехватывающие дроны, а тех, которые ударные в Ливане. То есть Зеленский как бы втягивается в эту историю. Это ставка определенная политическая. Трамп футболит, мы видим заявление. Но Зеленский как мантру повторяет вот это дрон-дил, типа дроновая сделка, и всячески пытается во всех своих проявлениях медийных, а их много в последнее время, вот это дело насадить. Но не получается. Почему? Не Как вам находит, кажется? не находит понимания, но ведь 2 недели назад мы говорили о том, что Трамп сравнил Зеленского с Филлисом Барнумом в американской и политической истории, ну, вообще, общественное мнение это именно нарицательно. То есть, и, соответственно, ну, коль уже тебя сравнивают с Барнумом, тебя фактически обнуляют. То есть, в тебе не видят серьезной политической фигуры. И вот, собственно, сегодняшнее заявление о том, что это чистой воды пиар. Хотя, знаете, ведь на политическом уровне, да, Трамп может это заявлять, а Пентагон может попросить специалистов. Мне кажется, специалисты не только по дронам-перехватчикам, которые ну, по определению и в Украине дефицитно их не достает, а вот операторов БПЛА, которые ударные БПЛА, которые используются во фронтовой зоне, подготовили более чем достаточно, и они как раз могут быть востребованы с учетом того, что, ведь давайте вспомним, сегодня о чем заговорил Нетаньяху, что необходима наземная операция. В такой ситуации, если, судя по всему, есть подозрение, что готовят там с использованием прокси-сил, нужны те, кто будет подпирать наступающих с помощью выстраивать вот эту килл-зону. И тут как раз украинские операторы БПЛА могут быть очень-очень востребованы. Так, Ну, а и это, сегодня... подождите, вот смотрите, это какой-то Оруэлл, Андрей Владимирович. Смотрите, буквально там, когда вот вчера дрон, герань вылетает, пролетает пол Украины, И попадает в здание СБУ. вот четко в здание СБУ. По-моему, лучшей рекламы украинским ПВОшникам вообще не найти. Это просто факт того, что в нашей системе ПВО, что бы там ни рассказывали, по-прежнему зияют дыры. И я говорил о том, что как раз таких спецов по дронам-перехватчикам, да и самих перехватчиков не достает в самой Украине. Вот это факт. То, что герани могут спокойно летать через всю страну и наносить довольно точный удар. Вот это факт. А можно взять вот этих всех ПВОшников, Зеленского, как предводителя дворянства, вот этих всех зеленых слуг, собрать всех в один, не знаю, там, вагон или в один поезд, отправить туда, на Ближний Восток, и пускай они там занимаются, понимаете? А тут уже, как бы, я думаю, украинцы разберутся и с налогами, и с МВФ, и с мирным договором, и со всем на свете. Ну, правда, это же какой-то абсолютный сюрреализм. Он говорит, Зеленский, вот впихивая свой этот дрон-дил, о том, что
наша переговорная группа, которая завтра будет встречаться с американцами, едет этот вопрос обсуждать. Но это же просто хохма. Ну, то есть, это хохма. Какой дрон-дил они едут обсуждать, вот эти переговорщики? Ну, понятное дело, что это идет переговорный процесс. Выходит Майк Уолтс, вот буквально начался наш с вами эфир, и делает заявление о том, что, значит, Уолтс, это постпред США при ООН, говорит, что Россия и Украина сократили список вопросов, препятствующих мирному урегулированию, до последних нескольких пунктов. То есть мы понимаем, что вот эта вся история, хоть там пауза с Ираном, но всем все понятно. И Трамп четко говорит: Зеленский, давай, принимай решение и заключаем сделку, заканчиваем войну. Я почему-то, вот я с кем не говорю, вот за последние дни вот это вот интервью, все говорят: нет, ничего не будет, ничего. Так там вопросов с гулькин нос. Раз, два, три, четыре, пять, закончили и пошли, как бы разошлись по углам и занимаемся экономикой, восстановлением. Американцы осваивают то, что они прихватили, британцы тоже тут, и французы, и все на свете, понимаете, а там, ну там уже там по-своему будут выстраивать свою политику. Закончить можно на раз-два, а нам Зеленский впаривает, что они там о дронах договариваться поехали. Александр, договориться можно по 99% вопросов, но остается 1%, допустим, тот же территориальный. Если по нему не договорились, то не договорились по всем 100%. Вот это факт. Поскольку я думаю, что Владимир Александрович вполне бы устроило, если там в процессе боевых действий ЗСУ покинет Донецкую область, но выйти, отдать такой приказ, он прекрасно понимает, что кого назначат крайним в этой ситуации? 30 улиц, Андрей Владимирович, 30 улиц эвакуируются Славянска. Да, да. 14 километров линия фронта от Славянска. Краматорска чуть больше, но тем не менее все понятно, по-моему. Поэтому Зеленский продолжает тянуть время. Это, по-моему, здесь совершенно очевидно. Дожмет ли? Вполне допускаю, что это у многих вызывает вопрос, почему Трамп так осторожничает в этом вопросе, учитывая его определенную бесшабашность и нарванность. Но пока он все инструменты не задействовал. Но это может случиться в ближайшие недели. Я думаю, все-таки в апреле месяце нас ждут очень интригующие, интересные события. Да, есть, кстати, такие расклады, что ой, как бы в мае не попрощаться нам с Владимиром Александровичем. Ну, так сложатся обстоятельства, понимаете? Некоторые, причем в законный способ, все будет по закону, тут это никакой не переворот, ничего там такого. То есть все просто случится, как случится. И дальше потихоньку, как бы, лето переколбасят и на осень выборы поставят. Но сегодня вышел в The Time, кажется, да, материал о том, что все, 26-й год, никаких выборов, ничего не будет. Вот с нами Зеленский, с нами тут Ермак, с нами, понимаете, тоже ездит с Шоном Пеном по передовой. Все на месте, все как бы не клятые, не мятые. И, в общем, продолжаем, боремся, воюем. Смотрите, там вот, поразили Волчевский завод, смотрите, поразили там А-50 самолет, который на ремонте стоял в глубине России. То есть мы там, нет ни одной безопасной точки в России, куда бы не могли бы долететь украинские дроны. Юг кошмарим, Краснодарский край и так далее. То есть Белгород уже никто не вспоминает. Короче, война, классно, вперед, как говорится, из песней. Но есть очень серьезный фактор. Это фактор Ирана. Фактор Ирана, фактор цен, фактор денег. И, конечно, в этой ситуации, еще раз, Орбан и Фицо, они бы прогнулись под таким давлением. Кошты, Урсулы, 90 миллиардов уже выделили, все было бы на мази, если бы не ситуация с Ираном. Согласны? Да. Но тут ситуация с Ираном, это, как выражается, любит выражаться Миха Чапнуга, это переворот доски, вот, который очень многое меняет и не в пользу Украины. Вот это надо признать. Это и военный аспект, это и вопросы развединформации,
наверняка куда меньшее внимание будет уделяться Украине. Ну, понятно, предпочтение Ирану, Ближнему Востоку, тут вопросов нет. Но и цены на нефть, они ж и не только нефть, удобрения. И даже такая вещь, как газ гелий, который производили в Катаре и полупроводников. Вот все это в сумме, оно рисует такую довольно безрадостную картинку. Ведь, допустим, сейчас посевная, а у нас дизтопливо прибавило 20 гривен на литре дизтоплива. Ну, понимаете, вот среднее фермерское хозяйство, давайте посчитаем, оно примерно 1000 гектаров. Такое хорошо стоящее на ногах. Это не латифундисты, но такое хорошее фермерское хозяйство. Так вот, на 1 гектар требуется примерно 70 литров солярки. Вот, прибавьте, помножьте на 20, это на каждый гектар надо переплатить 1400 гривен. А итого по вот этим 1000 гектарам 1 миллион 400 тысяч. Но за здорово живешь. Много ли у нас фермеров, которые могут так вытащить 30 тысяч на стол? Сокращают посевные площади. Вот это вот, по-моему, уже очевидный факт. И понятно, это отразится и на ценах на продовольствие, это отразится и на поступлениях в бюджет от аграрного экспорта неизбежно. Вот. Ну и понятно, что это будет не завтра, не послезавтра, это к концу лета, осени, но тем не менее картина рисуется весьма мрачная. Тем более, что цены на нефть, на баррель Брента имеют все шансы уйти так далеко за $100 за баррель. Вот. И что здесь будем, как говорится, что получим на выходе? Вот, ибо, я думаю, с деньгами, с финансами у нас в этом году будут очень большие проблемы. Может сложиться такой идеальный шторм, когда, с одной стороны, военные, экономические, финансовые факторы, плюс политическое давление со стороны Трампа. Все это может действительно привести к вот тому самому идеальному шторму. Возможно, вот, да, апрель, май месяц, я не исключаю. Но будущее выглядит довольно таким безрадостным. 26-й год. Тайм может, конечно, писать ура победоносные статьи о том, что, дескать, все прекрасно, Украина воюет, Украина побеждает, но это же иногда, знаете, как это очень часто бывает, пиар-конструкции, они абсолютно не стыкуются с действительностью. Проблема в том, что неким заменить действующую верхушку, или как бы свято место пусто не бывает? Это место пусто не бывает. Во-первых, ну, у нас, с одной стороны, понятно, в чьих руках информационные каналы, и тем более в условиях военного положения, формируется туннельное зрение. Но даже если в Украине осталось 20 миллионов человек, мы можем только гадать. Ну, наверняка среди них есть люди, которые вполне справились бы с текущими задачами, ну, не хуже, точно не хуже нынешнего. Поэтому говорить о том, что неким заменить, ну, знаете, это незаменимых не бывает. Сегодня я представляю так, что это очень знаковый, скажем так, эпизод произошел в контексте переговоров завтрашних украинско-американских без России. Песков говорил, что не будет никого из России, поедут сами там договариваться. Дрондил, короче, да, дрондил. Смотрите, дрондил дрондилом, но, значит, Политико сегодня пишет очень интересный, скажем так, опус. Значит, Путин предложил приостановить обмен разведданными с Ираном, если США прекратят поставлять информацию Украине. Трамп это предложение отверг, и якобы это все на последней встрече Дмитриева с Виткофом и Кушнером обсуждалось и предлагалось. Мол, давайте мы Ирану не будем помогать, а вы откажитесь от Украины. Вот этой военной помощи, разведцелями и так далее.
а, разлетелось. Это же вы что? Это же там, это же нечто. А тут же как бы в этом же прекрасно все. Об этом и раньше говорили, да, о том, что Путин это такой ход, если там Америка скажет не помогайте Ирану, а Россия скажет не помогайте. Я, ну, помню эти публикации. А сегодня прям это вот так вывернули Политико. Мне вот интересно другое. Выходит Дмитриев вот во время нашего эфира в свои соцсети и говорит, это фейк. Ну, то есть опровергает эту информацию. Но тут же он коротко написал фейк и эту статью. Так а фейк в чем? В том, что Трамп отверг предложение? Или в том, что предложения не было? Или в том, что Россия обменивается информацией с Ираном. Вот. Но судя по тому, что Иран наносит довольно точные удары и болезненные удары по нефтяной инфраструктуре, и даже вчера в Хайфе, в Израиле всего 2 нефтеперерабатывающих завода, и один из них уже старый еще, больше 80 лет, в Хайфе. И прилетело довольно точно, причем с кассетной боеголовкой. Понимаете, делать целеуказания, не имея элементарной ситуационной осведомленности, невозможно. Очевидно, информация поставляется. Можем угадать. Может, Китай, а может быть, все-таки российская информация. Ибо ну, не так уже много стран, у которых есть эффективные спутники-шпионы, которые позволяют наводить баллистику, программировать те же шахеды, которые оказались неприятным сюрпризом для стран Персидского залива. Ведь скупали на корню дорогущий ПВО. Вот Катар купил 34 пусковые установки Patriot. У Катара, на минуточку. Небольшое государство, но 34. При этом у него осталось всего 6 зенитных орудий. Да ладно. 6. А у него было еще 12 гепардов. Они продали обратно в Германию. И дальше в 23 году они перекочевали в Украину. Были поставлены Германии в Украину. А F-35 с пистолета подстрелили. F-35 сбивали с ракетными системами. Причем у них же есть практически все новейшее. Даже израильский Skyraider. Но, тем не менее, они оказались к войне 4.0 с использованием вот этих героев дронов, оказались абсолютно не готовы. Ведь гасить, запускать ракеты Patriot, которые стоят 3-4 миллиона долларов по шахеду, который стоит от силы 20 тысяч баксов, ну, это из пушки по воробьям. Вот. И настреляли то знатно. Порядка вот, за 4 дня, первые 4 дня войны, вот, годовой выпуск ракет компании Lockheed Martin. Поэтому мы удивляемся, что там очередь теперь на несколько лет вперед. Да, в компании обещают поднять производство ракет-перехватчиков до 2000 год, но явно Украина с ее запросами будет явно не впереди очереди, а, скорее всего, в хвосте. Вот. И факт остается фактом, то что, судя по всему, вот, и об этом уже заговорили наши военные, о том, что месяц-полтора, и у нас возникнет кризис с ракетами-перехватчиками. Причем это даже не только касается Patriot и ракет-перехватчиков. Это М-120, которые вешают на F-16 и используют комплекс NASAMS. Ракеты для IRIS-T, для SAMP-T. То есть там ситуация дурно пахнущая. Вот. И это привет, это отзвук войны в Персидском заливе, поскольку об этом сегодня прямо пишут, о том, что Папер интервью дал глава Rheinmetall, да. да, Rheinmetall, о том, что запасы зенитных средств ПВО в Европе истощились. Ну, то, о чем я в течение последних 2 лет говорю, о том, что европейцы то не сильно раскачиваются. Пока только, пожалуй, из европейских стран только так поляки, задрав штаны, побежали готовиться. Но у всех остальных все ни шатка, ни валка. Пока.
Андрей Владимирович, как вы думаете, вот все-таки будут развиваться события внутри Украины? Сегодня ТЦКшники уже были с собаками замечены. Это ведь абсолютно какой-то очень новый подход, да? Значит, только что и там и перестрелки, поножовщины, это уже давно, ну, несколько недель так точно, в обойме вот этого людоловства. Уже как-то даже стыдно выходить и говорить, а давайте поддержим ТЦКшников, а вот какие они молодцы, после того, как они уже скрученного человека там в Луцке, например, ногой пинают, после вот этих рейдов с овчарками, Ну, ну, тут все понятно. Тут это все понятно. концлагерь, понимаете, где Да. как бы скоро будут просто посреди проспектов и улиц вышки с автоматчиками устанавливать и отлавливать. Все хорошее же возвращается. Ausweiskontroll, eins, zwei, drei, полицай, ну, и даже в Киеве. Вот Касьянов решил увеличивать, появились мобильные блокпосты вот на въезде в Киев время от времени приходится сталкиваться, чего раньше, естественно, не было. Это раньше было села, глубинка, а вот до Киева как-то дошло только сейчас. Ну, судя по всему, по сорока на хвосте принесла, что планку подняли до 35-40 тысяч в месяц, и причем вопрос ставит жестко, либо выполнение плана, либо вперед на фронт, в мясные бригады, и понятно, делают все возможное. Ну, а собачка, ну, понятно, когда-то в молодости занимался в клубе служебного собаководства. Вот. Больше 40 лет тому назад. Знаете, от собачки, ну, от человека убежать можно. Имея хорошую подготовку, от собачки не убежишь. Ну, а носить с собой все время там перцовый баллончик или там электрошокер, ну, это не каждый сможет. Поэтому все ж и работа ТЦК рационализируется и совершенствуется, поскольку понятно, что теперь, видя группы людей в пикселе или там люди переходят на другую сторону улицы или там начинают лихо уходить через дворы, включая пятую передачу. Поэтому, естественно, ищут средства, чтобы далеко не убежали. Ничего удивительного нет. Будут закручивать гайки с мобилизацией. Понятно, да, 35-40 тысяч может планы выполнить. Вопрос только, сколько из этих 35-40 тысяч встанет в строй, ибо из некоторых учебок до 50% пятисотица уходит с СЗЧ уже на стадии учебки. Вот поэтому такая форма мобилизации, да, она создает вполне определенную коррупционную среду, когда некоторые руководители районных ТЦК меньше, чем за год становятся долларовыми миллионерами, но вооруженным силам она ничего толком не прибавляет. Почему? Потому что люди, которых ну, только за эту неделю 2 смертных случая, двое погибших в результате работы ТЦК в Днепре и в Харькове. Вот. Как вы думаете, будет мотивация у человека, которого волокут как собаку по земле, которого буцкают ногами, ломают кости? Ну, результат будет скорее негативный. Поэтому я не раз говорил о том, что ну, то, как задумана эта работа ТЦК и вот эта вся система, это не отвечает интересам. Это не решает вопрос пополнения вооруженных сил личным составом. Вот Владимир Бойко, он прямо писал о том, что от силы 150-200 тысяч в окопах. Вот результат. Когда под тем же Покровском Мирноградом опорники выстроены, в которые были вложены немалые средства, чтобы создать укрепления, занимались противником банально потому, что не было заполнения пехотой. Вот. И на запорожском направлении пишут, что да, где-то там еще с помощью дроноводов можно отбиваться, вот, но, допустим, если уже противник проник, нет личного состава, нет пехоты, чтобы провести зачистку. Вот такова реальность. Как эта реальность отразится на передовой и отражается ли уже?
пока такое шаткое равновесие, действительно, март месяц, судя по всему, там продвижение минимально, Ну, там но распутится, подождите. Ну. да. Но месяцы все подсохнет, появится зеленка, и вот тогда, да, рассказывают о том, что и на Киев могут пойти, земля слухами полнится, особенно вот в Чернигове. Вот, спрашивают из Днепра бывшие земляки о том, что надо ли уезжать в этой ситуации. Ну, у каждого своя, персонально своя ситуация, у каждого свой выбор, и каждому надо индивидуально принимать решение. Но все это в сумме это выглядит очень нехорошо и тревожно. То есть, действительно, ситуация в какой-то момент, фронт может и надломиться, и начнет сыпаться, как шашечки домино. К сожалению, такая вероятность не нулевая. Просто, понимаете, подходит, наверное, к какой-то решающей черте вся эта, скажем так, история с призывом, фронтом. Сегодня показали, как, ну, опять-таки, да, вот был, помните, этого Балуха освобождали, когда из плена, да? Есть такой. И вот он пишет, что он там с кем-то повздорил, короче, пошел в Печерский, по-моему, Печерский райотдел полиции, и прям вышел, 20 метров прошел от этого райотдела, и тут его уже в бус отметелили, отлупили, в общем, погнали на ВЛК, сказали, а где твои? А он же, как, я же военнопленный, я же вот из тех еще, так сказать, освобожденных, я же, ну, в общем, то есть это все приобрело форму расправы, то есть это все приобрело форму фактора внутренней политики. Никто от этого Безусловно, я абсолютно отказываться не согласен. будет. Это полицейщина. Банально, чтобы вот методы и стиль работы ТЦК, учитывая то, что ТЦК грозят тем, кто там громко о чем-то говорит, на что-то указывает, активистам, журналистам, то есть по поводу вот и были же прецеденты, когда и ТЦК принимала и адвокатов, некоторых, допустим, того же Дубинского, например. Вот. Примеров не из числа. То есть, это элемент полицейщины, чтобы все сидели, прятались за плинтусом, сидели и боялись. То есть, я же не раз говорил о том, что у нас на выходе получается такой гибрид сумасшедшего дома и концентрационного лагеря. Так, приходят новости о том, что Bloomberg сообщает, что Иран не желает обсуждать открытие Ормузского пролива, находясь под обстрелом. По словам источника, непосредственно поддерживающего контакты на высоком уровне с Тегераном, иранские официальные лица стали неохотно даже обсуждать вопрос возобновления работы пролива, поскольку сосредоточены на выживании в условиях американско-израильского наступления. И, что тоже немаловажно и очень интересно, распространяют сейчас заявления аятоллы Хаминеи младшего, да, нового аятоллы, о том, что атаки, которые произошли в Турции и Омане, с которыми у нас хорошие отношения на определенные объекты в этих странах, ни в коем случае не были совершены Ираном или другими силами фронта сопротивления. Это обман со стороны сионистского врага, использующего тактику под ложным флагом, чтобы посеять раздор между Исламской Республикой и ее соседями. И это также может произойти в некоторых других странах. Я так понимаю, что вот нужно кого-то втягивать Трампу в Ормузский пролив. Это прям кровь из носу сейчас. Не вытягивает Соединенные Штаты и Израиль эту войну. А с коалицией пока не срастается. Поэтому вполне допускаю, что такие эксцессы возможны, в том числе и по отношению европейских стран. Ведь ну, не обязательно там баллистику запускать, хотя Харем-Шехер – это наиболее Шахаб, наиболее продвинутые иранские ракеты последней версии с твердотопливными двигателями, ну, долетают до большей части Европы. Вот. И, кстати, в Украине до Ужгорода могут долететь. Ну, все-таки 2-2,5 тысячи километров дальность – это с коэффициентом вероятностного отклонения 200 метров, технически позволяют нанести такие удары. Могут использовать и
дроны, которыми иранцы уже так хорошо набили руку. Ведь не будем забывать о том, что 22-23 год по Украине летели шахеды иранского производства, и иранские спецы учили применению этого вундерваффе. Поэтому высока вероятность провокации, да, согласен. Но, с другой стороны, без наземной операции тут Так, а только... какой, подождите, как вы себе ее представляете, эту наземную А операцию? я никак себе ее не представляю, она невозможна. Ну, то Если есть, вы вспомните, смотрите, будешь в пустыне, есть варианты, что они как раз-таки этот Ормузский пролив и будут разблокировать, соответственно, будет такая прибрежная наземная операция. Но тут же, как показывает практика, если развернуть, ну, как бы, вот это, перевернуть с другой стороны посмотреть, то это получается, они там все в котле, понимаете, то есть находятся. А остров там, Харк этот, да, значит, остров занять, они их там просто как бы разобьют, и не доставайся ж ты никому. ну, э, понимаете, там это Павел Щелин говорил, то, что там будет простреливаться с реактивными системами залпового огня, но может повториться ситуация, ведь до сих пор мы видели, что Штаты стремились сохранить целостность и нефтегазовую инфраструктуру, воздерживались от ударов по тому же Харку, но во время войны, Ирано-Иракской войны, когда чаша весов стала склоняться в пользу Ирана, Хусейн отдал приказ наносить удары по Харку, и сначала ракетными ударами, «Миражи» и «Супер-Этендары» французские, но результат, скажем так, был ниже ожиданий, а потом уже полетели и Ту-22, бывший на вооружении иракских ВВС, и Ту-16, и Су-24, и Ирану стало больно. Как-никак. То есть, это точка уязвимости. Там есть еще на побережье еще несколько таких объектов, но их пока не трогали. Другое дело то, что высаживаться, да, понятно, это, ну, если в Америку пойдет поток гробов под звездно-полосатым флагом, ну, Трампу... Так а вы же видите, как Хексет себя ведет. Ну, вот это вот Не, его. ну, Хексет... Говорит, я встречался с родными, они говорят, закончите это, давайте, чтобы наши жертвы не были зря. А потом этот же канал приходит к этим родным и говорит, да не было такого, какую-то пургу Не, несет ну, Хексет. не, А ну, Хексет... или вот эта история. Ко мне подошел мой сын и говорит, а что мы делаем в Иране? Это чтобы ты вырос и не столкнулся с ядерным Ираном. У американцев, во всяком случае, даже у республиканцев большинство против. Да, среди республиканцев поддержка где-то на уровне 35%, но для американцев ключевой фактор – это цены на стеле бензоколонки. И они пошли уже в гору. Баррель, собственно, галлон бензина стоит сейчас $5. Это заметно дороже, чем было еще месяц тому назад. И это может стать фатальным для Трампа, поскольку для Трампа иного варианта образа победы, кроме как свалить нынешний режим, для него американцы это не купят, ничто иное. Трамп 1000 раз может заявлять о том, что мы победили, это не купят. А вот свалить, я думаю, не получится, пока ничего не выходит. Хотя израильтяне убрали Лариджани, а это одна из ключевых фигур в системе иранской власти. Ведь Рахбар во многом был такой символический, духовный лидер, а конкретикой, текучкой занимался Лариджани. Ну, и значимости фигуры, поскольку Лариджани вел переговоры по ядерной сделке, Лариджани договорился с Китаем, договор, который обеспечил Ирану финансовую стабильность. Лариджани сумел задушить январские протесты. Ну, вот этот любитель, знаток философии Канта и математик одновременно, но это действительно системная и ключевая фигура. Но это, по сути, стресс-тест для нынешней системы власти. Неделя, не более, увидим.
Пока, во всяком случае, у иранцев все держится. А вот у Трампа, ну, Трамп далеко еще не победил, но и Иран еще не проиграл. Вот, констатируем ситуацию. И сохранить нынешний политический режим, не допустить потери нефтяного вентиля, для Ирана это уже победа. Пока предпосылок, ну, 5000 морпехов американцы подтягивают. Ну, что это? Ну, на остров Харк, может быть, и хватит, но, как говорится, создать зону безопасности на побережье, чтобы туда не выводили пусковые установки, чтобы оттуда не запускали дроны по Персидскому заливу, не топили танкеры. Но для этого требуется сотни тысяч военнослужащих. А ничего близко похожего на операцию «Буря в пустыне» не наблюдается. Там тогда что же была? Коалиция из десятков государств, и того более полумиллиона военнослужащих. Вот. Но похоже, что никаких предпосылок сформировать даже и близко нечто подобное. Ну, что там, не знаю, замышляет Нетаньяху, но Израиль это не та страна, которая готова к затяжным войнам. То есть все Ну, войны смотрите, Израиль после достаточно 42 действует резко. Например, сегодня вызвали в России посла Израиля. Там был обстрелян, ну, фактически он был ранен, журналист российского канала. Он вел репортаж из Ливана, да, там, где дроны Зеленского нашли. Те, которые там помогают. Тут такое ощущение, знаете, если сложить дважды два 4, то Трамп говорит, Украина ничем не помогает Америке, да, соответственно, Украина, наверное, Израилю помогает, ну, судя по всему. Ну, а как еще это трактовать? Потому что дроны с желто-блакитной кокардой, ну, как-то это все-таки странно выглядит. И обратите внимание, они же такой самолетной формы. Так, это ВСУ используют эти дроны самолетной формы. В основном коптеры. А вот... Нет, в основном самолетные дроны самолетного типа кошмарят юг России, Белгород, вот это Брянск и вот эти все дроны. Не вот эти там крошечные, имел в виду более похожие на легкомоторный самолет. Ну, понятно, он масштабнее, да, согласен это. А вот то, что напоминает изделие из авиамодельного кружка, это и с желто-блакитными кокардами, это вызывает, конечно, вопрос. Вот. Ну, зачем, с другой стороны, зачем светиться, тем более в Ливане. Вот. Но вызвали посла, хорошо, дальше. Я думаю, что как-нибудь и разберутся. А вот то, что, опять же, в Израиле далеко не все готовы, кажется, втягиваться в войну по полной программе. Ну, с 23 года война в Газе, наконец. Вот. А Иран все-таки это не Газа, это не пляж вдоль моря, растянувшийся до 20 километров. Иран 90-миллионное государство. Ну, что может Израиль? Отправить спецназ Генштаба Серет Маткаль, там устроить какой-то диверсионный рейд или захватить уран. Ну, теоретически возможно, но таких экспедиционных сил Израиля нет. Нет, вопрос в другом. Зачем это Украине? Да? Это первый вопрос. Нет, ну, Владимиру Александровичу надувают в уши, что это такой уникальный шанс поднять геополитическую роль, показать свою субъектность. Но, знаете, в историю же можно войти, а в историю можно и вляпаться. Тут попахивает вторым. Сегодня 2 смерти. Причем они такие совершенно разные, да? Одна смерть – это Филарета, настоятеля Украинской Православной Церкви, Киевского Патриархата. Вторая смерть – это Чака Норриса. Причем сообщают, что он там на островах был, занимался карате, что-то, в общем, плохо стало. Вроде как его стабилизировали состояние, но вот на следующий день, то есть сегодня, сообщили, что он умер.
Причем интересно, там разница в возрасте относительно 10 небольшая. лет. Ну, так, 10 лет. относительно. 10 А лет, 10 лет? понимаете? Ну, Ну, там, да. Ну, нам бы хотя бы до возраста Чака Норриса дожить. понимаете, в чем дело? Да? И причем здесь интересно, если рассматривать вот эти две утраты, то мне бросилось в глаза, ну, вот начнем с Филарета, что все почему-то с Епифанием обсуждают его смерть, и Епифанию, ПЦУшнику, да, вот это вот выговаривают, какой был там великий, молодец, скажем так, Филарет. Это, я напомню, это идет раскол церкви там на Украинскую православную церковь, Киевского патриархата и Московского патриархата. Это еще с 90-х годов. Вот эта вся история раскола произошла. Позже, когда Порошенко привез Томос, выступали ПЦУ и УПЦ КП вместе. Но, в общем, рассорились. Потом, да. Получается, что, как я вижу, да, и даже Зеленский публикует пост, что я поговорил с Епифанием. Короче, смерть Филарета, который, ну, собственно, ну, скажем так, подальше отошел от вот этого новодела ПЦУ, сейчас выставляют как, ну, как бы какой-то пиар-событие как раз-таки для вот этих пустых церквей Украины. Да, да. Или там Порошенковская церковь Украины. Ну, как злые языки шутят. Вот. Понятно, используют, то есть, как говорится, каждая лыка в строку. Но это тоже и в кругах верных УПЦ КП все знают, что под занавес жизни Филарета банально развели. И из этого мира он ушел с очень большой обидой на ПЦУшников. Факт есть факт. Поэтому то, что он действительно был фигурой монументальной, относиться можно по-разному, но личность была очень сильная. Ну, те, кто с ним приходилось общаться, это могут подтвердить. Другое дело то, что очень такой неординарный жизненный путь, и понятно, как на высшие должности в церковной иерархии, через что приходилось проходить, через какое сито отбора. И прекрасно понимаю, потому что когда я появился на свет Божий, ну, и Филарет уже был в церковной номенклатуре, которая, понятно, кем утверждалась. Вот. Но, тем не менее, как на кольце Соломона написано, все пройдет, и это тоже. Поэтому тут как бы, судя по всему, со смертью Филарета и как бы вес УПЦ КП, который он сохранял, и да, и я знаю церкви, которые не, Киевского патриархата, которые не перешли к ПЦУ. Вот. Но, судя по всему, вот это все решилось естественным образом. На этой неделе умер и грузинский патриарх Илья, Да. и Филарет. Ну, фигура действительно знаковая, монументальная. Как к нему не относись. Но редкий тот случай, когда даже будучи там, скажем, оппонентом по многим вопросам, как депутаты, которые с ним общались, говорили о том, что, тем не менее, вызывал уважение. Ну и по Чаку Норрису, знаете, российские разные паблики начали немножко возмущаться тому, что многие, ну, как бы восприняли это, ну, как утрату. Ну, как бы утрату. Причем это же вот американцы, вот эти проклятые, там туда-сюда, понимаете. Многие восприняли это вот именно таким образом. Примечательно, что сейчас же как бы медиа, да, оно раздвоилось, да, в российском, так сказать, медиаполе. Это Мах или Макс и Телеграм. Но, тем не менее, вот эта утрата, да, вот, скажем так, воспринялась неоднозначно. С одной стороны, вроде как американцы же партнеры и друзья, с другой стороны, все-то помнят Чака Норриса еще там 30-летней давности, там еще раньше, 40-летней давности по этим фильмам. Я помню, когда он с Брюсом Ли спарринговал в одном из гонконговских боевиков кунг-фу.
То есть, с другой стороны, все равно там уходит эпоха, и все это признают. Как вы, вот если провести параллель вот этой ухода эпохи Чака Норриса, как вы оцените уход эпохи, ну, какой-то, не знаю, свободы, какой-то какого-то раболепия перед Западом, какого-то вот этого романтизма, да, перед западными там крутыми мужиками, которых показывали в кино? Знаете, как многие убедились в том, что далеко не все, что, как говорится, писалось в советской прессе, ну, точнее, многое из того, что писалось в советской прессе про Запад, оказалось правдой. Такие. Вот. Ну, в этом надо было убедиться на собственном личном опыте. Слетела вот эта псевдодемократическая шелуха, и все чаще мы видим в том, что в плане авторитаризма, закручивания гаек, насаждения полицейщины, ну, цивилизованная Европа нам дает кое-где фору. В плане контроля за личностью, где-то воспетая свобода. Оказывается, то, что то, куда нас зовут, светлоевропейское будущее, на самом деле это европейское вчера, точнее, Европа четвертьвековой давности. Все это осталось в прошлом. Сегодня Европа по определению ну, куда как менее свободной и куда как менее безопасной по сравнению с тем, что было еще там, в начале нулевых. И, естественно, новый дивный чудный мир, он будет авторитарен, будет куда больший контроль за личностью, в том числе и финансовый, фискальный. Ведь в 90-е годы наша братва могла приезжать там с спортивными сумками кэша и покупать недвижимость, и особо ну, мозги никто не парил. Ну, а сейчас даже последняя вот эта гавань, продававшая вот этот миф свободы и безопасности и Дубай, все это рухнуло. Вот. Поэтому, судя по всему, даже после окончания войны ну, мы столкнемся с очень существенными ограничениями в плане свободы слова, контроля не будет уже там вольницы интернета. То, что сегодня мы видим в России, завтра это примерно то же самое, может быть, там в тех или иных вариациях начнется и в Украине. Это общемировая тенденция, к сожалению. Зеленский говорит, что, значит, после блокировки Telegram Украине будет тяжелее доносить сигналы россиянам. Да, говорит, признал Зеленский, что вообще очень странное, если честно, заявление по блокировке Telegram. С одной стороны, говорит, вот, там, ну, как всегда, да, подчеркнул возраст Путина, мол, скоро там Россия будет лошади, у них там будут вместо там тяги будет конская тяга, вместо... Короче, типа как все в молодости Путина, да, вот все полностью, почта бумажная, вот это все. С другой стороны, он признал, что через Телеграм работают спецслужбы украинские. Соответственно, он как бы оправдал эту историю. Пожалел и оправдал одновременно. С третьей стороны сказал, что мы там ему показывали, что такое Макс, и, мол, с Максом тоже будут разбираться. Как вы думаете, вот будут ли вот такие резкие, четкие и понятные решения, да, в России по отношению к Телеграму? И как это, ну вот, скажется на положении, давайте я так выражусь, положении Телеграма в Украине? Потому что, давайте честно, наложить лапу на Телеграм, ну, правда, и в Украине тоже хотят. Но пока что... Есть большой соблазн, и даже, вот, даже на уровне комитета по свободе слова, там и гуманитарной политики, там есть разночтения. Княжицкий предлагает закрутить гайки, Потураев не согласен с его законопроектом, считает, что это не соответствует европейским нормам, но все это, дескать, можно поправить до второго чтения. Но тенденция на то, чтобы накинуть узду на Телеграм в Украине,
она прослеживается абсолютно четко. И дело не в этом козявочнике Юрчишине, который там что-то там в носу наковырял. Это заказ. И понятно другое, ведь многие недоумевали и в России, почему ведь очень многие Z-паблики, том же, на фронте у многих российских военных телеграмм это отбушено. Но, тем не менее, видимо, сочли весомые соображения контроля. Ну, и, естественно, не мытьем так катанем продвигают этот Макс. Многие у меня, некоторые, видимо, россияне, там, которые смотрят мой канал, там возмущаются по поводу того, что, ну, дескать, откуда я знаю то, что Макс дубовый сделан топорно. Но у меня довольно много знакомых в России, которые прямо пишут о том, что это адеробло. Вот, и куда как менее удобный, собственно, нежели Telegram. Но факт остается фактом, то, что в 2 случаях из 3 Telegram сегодня в России недоступен. Нет, ну одни пишут, что доступен, другие пишут, Ну, что более-менее VPN. нормально. Вот более-менее нормально Москва-Питер, вот другой, как говорится, другие знакомые в Усть-Илимске, это проблема. Просто тут же, понимаете, здесь тоже очень странная такая логика. С одной стороны, когда ты вводишь вот эти запреты, ты, ну вот, в общем, непонятна мотивация. То есть мы запрещаем там Telegram, чтоб не шатали. Но, например, тут же тоже очень интересный момент. YouTube тоже очень долго пытались блокировать, и блокируют и сейчас, и тоже там VPN, и тоже как бы понятно. Но YouTube это ведь не только про политику. Это не только про там, то, что там, мы с вами обсуждаем, там, жизнь. Это про абсолютно практические, понятные вещи, интересное видео. Это другой контент, это развлекательная площадка. Прежде всего. Telegram это прежде всего мессенджер. Это прежде всего удобство общения. Это прежде всего защищенность И быстрота общения. твоего общения, что ты как бы, хоть там есть и разоблачающее видео, и разные там комментарии разных специалистов, что там на самом деле Telegram все может, и прочитать любого, и любой, но тем не менее. То есть образ, почему Telegram? Потому что защищенный. И вот ничего не предлагая взамен и убирая вот это, ты должен как бы понимать, зачем ты это делаешь. Одни говорят, что это делается для того, чтобы условно похабный, а многие россияне, которые вот сейчас смотрят, у них абсолютно... Вот, все говорят, много украинцев, которые там... ну, так и есть, наверное, которые сказали, все, никогда мы не будем братьями с россиянами, все, это, в общем, развод и тумбочка на поколение вперед. И они по-своему правы. Ну, что эта война оторвала Украину от России, украинцев от россиян. Но и у россиян много таких, которые сказали, все, украинец там пошел вон. И это разрыв тоже они переживают. И для этих россиян условно завтра договоренность о мире станет похабным миром. Для украинцев похабный мир, для россиян похабный мир, для вот этих кластеров. И для того, чтобы не было как бы смуты... Погасить, да, чтобы не возникла смута, ну, естественно... Надо все закрутить и Давайте, задушить. вот события 23 года, вот этот движ на Москву Пригожина. Кто, естественно, поднимал, кто накатывал на Шойгу, в том, что не способен, вор и так далее. Паблики, Пригожинская сетка. И, возможно, обратите внимание, как после гибели Пригожина, после провала вот этого недопутча, как момент заглушили вот эти паблики. Но, судя по всему, возможно, это такая упреждающая мера. Но в случае с Украиной ведь не будем забывать о том, что есть целый пул телеграм-каналов, обслуживающих офис президента. И, как говорится, не знающих края в том числе, ну, как с этим быть. И явно вот и украинские спецслужбы резвятся в Телеграме, поэтому тут палка о двух концах. Будут, видимо, искать какой-то гибридный вариант, возможно, деанонимизация телеграм-каналов, хотя
СБУшники прямо говорят о том, что там, мы это давным-давно сделали и прекрасно знаем, кто за каким каналом стоит. Но в России зашли дальше. И политически это довольно такой рискованный ход. Понятно, никто не будет выходить против войны, но пропажа мобильного интернета, удушение Telegram, его замедление, оно уже вызвало заметное недовольство. Даже среди тех, кто был вполне лоялен нынешней российской власти. Ну вот, и в сумме все это напоминает как раз такие превентивные меры по недопущению вот каких-то протестных выступлений. Да. И тут я абсолютно согласен. В общем, посмотрим, как будет развиваться ситуация. В любом случае, подписывайтесь, друзья, на YouTube и в Telegram. Я понимаю, что сейчас вообще мир как бы раскалывается, отпочковываются разные сети. Сейчас одна страна к другой в интернет скоро не смогут войти. Видите, как все накрывается колпаком. И тут вот эти большие платформы, которые объединяют людей с разных уголков, они, конечно, идейно страдают, не получится. Ну, будет как в Северной Корее. Там профессор Ланьков, он так очень живописно описывал, как там осуществляется доступ и как работает. Вроде бы, как говорится, и компьютеры есть, но доступ в мировую паутину, по сути, недоступен абсолютному большинству простых смертных. Но, с другой стороны, если бы не Телеграм, мы бы не знали, что прибалты арестовали профессора Ланькова. Да. Ну, то есть, кто бы это знал, кто бы это прочел, да? Естественно. То Да. есть, а так, и вроде ж как же он вроде как против путинской России, вроде ж он тоже такой, но тем не менее, приехал на конференцию, его там раз и все. Ну и польский суд, еще одна такая интересность, да, приговорил, ну сейчас будут апелляция, посмотрим, экстрадируют в Украину или нет, археолога. Злополучного археолога, да, который там в Крыму копал. То есть в Крыму копал археолог, да, там в 19 году в каком-то, по-моему, или что-то в этом роде. Значит, его на конференцию позвали, под белые рученьки, сказали, все, экстрадиция в Украину, есть претензии. А он говорит, так при чем здесь? Ну, как бы, я ж уже по российским законам в российском Крыму раскопки проводил. Нет, ты судить тебя надо. Россияне об этом как узнали бы? Ну, через телеграм-каналы и узнали бы. Отдаем должное профессионализму Дурова и команды, но Telegram довольно, с одной стороны, функционален и прост, как автомат Калашникова, и также надежен. Но YouTube в этом плане, знаете, все-таки он более бюрократизирован, там есть где разгуляться юристам, YouTube восприимчив к таким, как к официальным письмам, бумагам, ну, история с санкционированными каналами, ну, вы лучше меня знаете. То есть YouTube это принимает, то есть невзирая там на контекст того, что это за решение, но вот, в отличие от Дурова, который все-таки поборник там, свободы, в хорошем понимании этого слова. Вот пишут, что про археолога Бутягина узнали не из телеги, а из Фейсбука, кстати. Вот так вот даже. Ну, это же Мордорт, это же тоже запрещенное. То есть, детище Штуцберга тоже в России предано анафеме. Да, YouTube банит всех, удаляет каналы. Это да, друзья, сейчас будем общаться с вами. Давайте только подведем итоги нашего сегодняшнего голосования. Вступит ли НАТО в войну с Ираном за Ормузский пролив? Да, Трамп дожмет 7%. 21% да, но отдельные страны. 28% НАТО больше не существует. Вот так считают. И 44% большинство, что нет, уже бы вступили. И, в общем, Трамп сам будет возиться с Ираном. Как долго, это уже покажет время. Спасибо большое, что проголосовали. Что скажете, Андрей Владимирович? Ну, показательно, прекрасно понимают, что видят факт того, что Трамп особо ни с кем не советовался, когда полез в эту авантюру. Он полез в эту авантюру, не имея плана Б. И это всем совершенно очевидно. Таскать каштаны для Трампа из огня желающих нет.
Поехали. Ваши вопросы, уважаемые зрители. Режим Блиц. Вопросов много. Это прекрасно и здорово. Пожалуйста, поставьте лайк. Спасибо всем за то, что поддерживаете канал. По QR-коду, через суперстикеры, суперчаты, если работает эта функция. Это всегда очень здорово и приятно. Увеличивает карму, как говорится. Поехали. Оксана Бондаренко задает вопрос. После того, как Иран уничтожил систему раннего предупреждения, за последние 3 дня силы персов значительно увеличили обстрелы Израиля. Только за сегодняшний день тревога прозвучала более 20 раз по всей территории страны с многочисленными прилетами. На 21-й день конфликта на израильском телевидении исчезла эйфория, которая царила первые 2 недели. И теперь в студиях эксперты обсуждают возможность переговоров с Ираном. Они уже сомневаются в заявлениях о полном уничтожении пусковых установок ракет Ирана, поскольку персы продолжают наращивать удары. Интересно, когда подобное обсуждение начнется и на украинском телевидении, спрашивает пользовательница. Ну, на украинском телевидении давно выстроена параллельная реальность. А вот что касается самой войны, ну, пока непонятно. Я уже говорил о том, что Соединенные Штаты еще не выиграли, и Иран пока не проиграл. Но, во всяком случае, информационную войну Соединенные Штаты и Израиль проиграли вдрызг. Да, масса роликов, в том числе с использованием искусственного интеллекта, где, поражаются иранскими ракетами объекты. Потому что... в Израиле, да, тревога звучит, но, скажем так, какого-то критического ущерба Израиль не понес. Да, ряд, там не только этот радар, но и другие системы поражались иранцами, но как-никак это на фоне того, что американцы и израильтяне поразили порядка 8 тысяч целей на территории Ирана. Но такая доктрина Доя на минималках, с помощью воздушного наступления, как мы видим, это не сработает в отношении такой большой и очень сложной страны, как Иран. Тем более, к этому Иран оказался очень хорошо подготовлен. Вот есть довольно много и спрятанных в скалах баз хранения, подземные туннели, которые иранцы показывали. Поэтому эйфории в Украине никакой. Наоборот, неделю назад как раз была тревога по поводу, там, не зарядит ли Иран баллистикой по Украине. Поэтому в Украине как раз никакой эйфории нет. А эйфория может быть там в едином марафоне, там на отдельных близких к соросятам медиа, но в целом никакой эйфории нет. Угу. Так, кто в современной Украине, на ваш взгляд, может генерировать смыслы, способные формировать понимание дальнейшего развития страны? Карась, Стерненко, Лачен, Портников, Лещенко и им подобные, походу, не справляются. Знаете, ведь формировать смысл надо априори обладать критическим мышлением. Я бы с Нет, удовольствием... подождите, вы это постоянно повторяете, мне постоянно хочется вас поправить, извините. Мышлением надо обладать. Просто думаю... Мышление, Андрей Владимирович. У Портникова, Александр, у Портникова с головой все в порядке. То есть, другое дело, на что он это использует, и как он это там... Эквилибристика – это отдельная тема. Я бы с удовольствием хотел бы посмотреть такую дуэль Портникова и Джангирова, но одного, по сути, убрали с поля. Равно как и, допустим, того же Баумейстера. Так, не жестко, но выдавили из страны. Дацюк, знаете, он отнюдь не фронтмен. Его, говорится, в прайм единого марафона не зовут. То есть, люди, которые пытаются формулировать смысл, они не в формате нынешней украинской власти. В формате те, кто а-ля улю, там, ближе к такому, то, что соответствует клиповому мышлению. Стендаперы, я бы сказал, политстендаперы. Типа Стерненко. Так, следующий вопрос. Значит, господин Золотарев, пишет Кристина, получается, до останнего украинца, как завещал лохматый Джонсон, будет идти война? Нет, до останнего украинца не получится, но, скажем так, последствия для Украины того, что от нее останутся, будут
вполне очевидными. Но, надеюсь, до этого не дойдет. Да, вот, учитывая такой тяжелый характер Трампа, то, что если у него не получается, он наоборот начинает упираться. Вот у меня есть определенные опасения, не шарахнет ли он ядерной бомбой там, по Ирану. Ну, ведь что было выбито на пушках прусских королей? Ультима рацио регнум, последний довод королей. Но уже сверхтяжелую авиабомбу, это мать всех бомб, 9-тонная авиабомба уже была сброшена на иранский ракетный завод. Это из неядерных средств это одно из наиболее мощных. Там, конечно, если не брать боеприпасы объемного взрыва, но так и до тактического ядерного оружия недалеко. То есть, ну, если применит Трамп, но в Кремле подумают, а почему, если ему можно, то почему нам нельзя? Ну, от этого становится тревожно. От такой неизбежной эскалации войны в Иране. Так, вот такой еще вопрос. Причем интересный. Спасибо большое пользователю. В свете текущих событий в регионе Персидского залива и связанного с этим нарушения логистики перемещения товаров, как меняется значимость Грузии с ее границей с Россией? Спасибо. Грузия как раз сумела устроиться. Да, у нас, понятно, отношения расстроились за последние годы, но прагматизм нынешнего грузинского руководства, он вознаграждается логистическими возможностями. И, как мы видим, не только там поддержанные автомобили из Соединенных Штатов, но и заметно оживился и грузопоток через Грузию, тем более есть такой порт, как Поти, который при относительно относительно недорогой модернизации способен кратно увеличить грузопоток. Мгм. Добрый день. Вопрос. Единственным ли способом для Украины выйти из этого конфликта является ликвидация Зеленского всего Кабмина, затем удар по Раде? Ведь в Раде начнется хаос, Сырскому одному не вырулить, ему разве что и останется только подписать капитуляцию. Или же придется ждать, когда в Кремль придет Горбачев 2.0. Извините, что приходится обсуждать там убийства, ликвидации, каким бы людей, какими бы они ни были. Но тем не менее, Иран показал, как все происходит. Спасибо. Вот с Ираном, да, действительно были стерты красные линии. Но обратите внимание, в Украине, если не считать залетевшей Иране там, в квартиру профессора Зимы на углу Банковой и Институтской, Банковая не пострадала. Тем более, ну, ничего не прилетело в стеклянный купол Верховной Рады, то есть пресловутые центры принятия решений. Равно как не пострадала ни Рублевка, ни Конча-Заспа. То есть война хижинам, мир дворцам. Поэтому вот эти, возможно, кулуарные теневые договоренности, они работают. Да, один раз, когда Зеленский был с греческим премьером в Одессе, рядом в 500 метрах Ой, прилетело. огонь сколько было, слушайте. Да. Но когда Зеленский приезжал в прифронтовые города, когда он оказывался буквально в зоне огневого поражения, ну, как-то было подозрительно тихо. Че Ермак начал ездить на передовую? Что это такое? Что это была за акция? По следам бременских музыкантов. Нет, ну подождите. Ермак, он занимается тем, он всем сообщил, что он в ВСУ не пошел, а говорит, я буду как адвокат в Союзе адвокатов, буду, в общем, пострадавшим помогать. Ассоциация. Да, адвокатов. ассоциация. Так вот, а тут он Шон Пен. То ли это как бы... Опять же, представьте, какого веса должны быть аргументы, чтобы человек отказался от красной ковровой дорожки вручения Оскара и прилетел в Украину. Это должны быть очень весомые аргументы. Я даже представляю, какого цвета. Вот, какой там должен быть райдер. Не пропадать же добру. Мне просто интересно, эти денежки, которые, так сказать, помогли Шону Пену выбрать Украину вместо Оскара, это еще из всех старых жировых запасов наворованных? Или как бы Ермак продолжает сидеть и на кассе тоже? Я думаю, что в норке там наскирдовано достаточно, чтобы иметь возможность профинансировать такого рода визиты селебритис и соответствующий райдер. Поэтому, поверьте, там
Если даже по делу Мидаса там мы видели, что речь шла о сотнях миллионов долларов, то это ж только одна из многих тем. Еще была оборонка и ну, много чего. Кадровые назначения. Значит, здравствуйте, Александра спрашивает. Нынешние переговорные усилия Зеленского – это лишь попытка вновь поставить Украину в центр внимания, чтобы вновь напомнить о себе. Ведь после того, как Зе в своих путешествиях вновь подтвердил свою преданность различным Виндзорам, что нового может сказать украинская делегация завтра? Восприятие этого процесса с искренней серьезностью все равно, что всерьез воспринимать слова, произнесенные на болгарском радио. Что вы думаете по этому поводу? Я, честно говоря, болгарское радио никогда не слушал, но то, что будут кивать головой, соглашаться, ну, а дальше это будет все как-то препарироваться и интерпретироваться уже по-другому, ну, и будет получаться, что по форме так, а по существу будет издевательство над американскими партнерами. И это будет продолжаться, пока папкой с компроматом тяжеленной не огреют по голове. Ну, там уже заговорили о том, что необходимо расследовать, куда и на что. Ну, вроде бы с конца ноября американские аудиторы в Киеве, ну, пока что это тишина. Ну, ждем. Значит, не успела, пользователь пишет, не успела остыть тело бывшего экзарха РПЦ на Украине, кандидата на место патриарха Московского, потом анафемоствованного бывшего митрополита Филарета, как его имущество, церковную кассу, Владимирский собор, резиденцию прибрало к рукам ПЦУ. Да что там имущество, даже тело, хотя он в завещании категорически запретил отпевать его в той структуре, это можно назвать вишенкой на торте на фоне всего беспредела, творящегося на Украине, или только одной из прослоек украинского пирога абсурда, спрашивает. Ну, это логическое продолжение того беспредела, который продолжается в религиозной сфере последние несколько лет, когда ленинист, профессиональный борец с религией Еленский занимается такой тонкой материей, как вопросы отношения государства и церкви. Просто диву даешься. Понятно, что тут вспоминается, как в одном из, по-моему, Полякова, мы рождены, чтобы Кавку сделать былью. Вот и с Филаретом получается примерно так. То есть, ну, это логическое продолжение всего того, что было вокруг ПЦУ и Киевского патриархата. Угу. Я сказал, что Филарет ушел с обидой, очень большой обидой на... Да побреют сейчас Филарета. Ну, наследие Филарета. Прав пользователь. Конечно. Но церковное рейдерство никто не отменял. Тем более, что там есть чем поживиться. Так. Какое будущее у УПЦ? Их пока не давят, потому что Венс за этим следит. А если придут снова демократы, то уже окончательно запретят? Алексей спрашивает. Пока, я подчеркиваю, пока. А вот, да, действительно, ситуация может осенью поменяться, когда станет не до УПЦ. Но тут же вопрос, есть вполне обоснованные опасения, что церковный вопрос будет слит вместе с вопросом языка и, ну, как говорится, восстановления в правах оппозиционных политиков, банально в процессе торгов на переговорах. То есть, как это уже не раз бывало. Поэтому действительно за церковь тревожно. Но церковь переживала не такого рода гонений. По крайней мере, 100 лет назад все это был действительно настоящий хардкор. Это пока так обидно. Досадно, ну ладно, да, я понял. Значит, Лина Востроилова, не является ли капитуляция благом для Украины, если допустить, что западная цивилизация занимается отгрызанием по кусочкам противной от нее цивилизации? И вообще, к какой цивилизации сейчас имеет, собственно, отношение Украина? Ну, Украина, знаете, Восточная Украина, по сути, ну, это осколок советской цивилизации, она фактически уничтожена как социум. Социальная среда. Кстати, об этом тоже Ермолаев много и хорошо говорил, то есть на примере «Не чужой ему Херсонщины». Ну, вот. Западная Украина, Галичина, она все-таки всегда тяготела к Европе, к
Польша, и Германия, Австро-Венгрия, э, откуда, чье влияние заметно невооруженным глазом. Поэтому вопрос рано так или иначе это может, должно было сказаться и на административно-территориальном делении. У нас предпочли придать анафеме идеи федерализма, ну, ограничились децентрализацией, но рано или поздно где тонко там и рвется. Мгм. Заглянем в чат, значит, трансляции. Все интересуются, как дела у Марьяны Безуглой, за что ей шьют госизмену. Что скажете по поводу этого, Андрей Владимирович? Я, честно говоря, тут попахивает шапито такой, ну, когда берутся жестко и всерьез, но оно происходит, ну, не в таких показательно-театральных формах. Но, возможно, пока был Андрей Борисович, у Марьяны была охранная грамота, это уже допускаю, ну, это я дал процентов 30 на это. Действовала определенная охранная грамота. Ну, дальше я, помните, я несколько месяцев назад говорил, что потеря формального статуса в политической иерархии неизбежно она приведет к утрате и реального политического влияния. Но можно сколько угодно фотографироваться с Шоном Пеном, но это не компенсирует того, что в отличие от действующего главы офиса президента, Ермак защитить своих протеже или прокси уже не может. Видели ли вы видео, как Евгений Киселев берет интервью у Жирнова, пропадает из кадра и появляется с трубочкой в носу, собирается вдохнуть лечебный каннабис и вспоминает, что в эфире? Ну, что-то мне присылали такого рода. Ну, честно говоря, ну, Киселев не герой моего романа, тратить время на... Нет, я просто, смотрите, Да. как А бы... то, что в этой, скажем, среде... Так а что это за история? Нет, ну, понятно, что тут, наверное, имеет роль какая-то инициация там великих, доступа к элитам. Кто-то с четками бегает, с куклами Вуду, с Шоном Пеном, кто-то вдыхает всякую непонятную историю. То есть понятно, что как бы может это от воспитания зависит и окружения, когда ты смотришь, наверное, с молодых ногтей, что там, ну, как бы кто-то алкоголем, так сказать, Ну, олдскульно заливается, понимаете? А это уже как бы новые методы восприятия реальности. Так нет же, это вроде было и давно достаточно. ну, мне уже прислали вот хоботонос. Ну, Да, хоботонос. ну, стимулирующие вещества тоже же никто не отменил. Ой, вопрос от Сергея. Почему Золотарев возлагал большие надежды на контрнаступ 23? Он разве не понимал, что западные спонсоры ставили вполне конкретную цель — стратегическое поражение России? А что после успешного контрнаступа? Нет, ну, не только я, и тот же президент Чехии Петр Павел, он вполне такой толковый бывший военный генерал, говорил о том, что у Украины будет только единственный шанс переломить ход войны. Но этот шанс оказался бездарно растрачен в ходе бросания стеклянного стакана в бетонную стену. Сточили 6 бригад, на минуточку. Вот, знаете, когда вопреки всем канонам военного искусства, когда за несколько месяцев анонсировался контрнаступ, но, знаете, надежды были, да, действительно, то, что фактически в конце февраля 22 года фактически Украина потеряла юг, а это ну, доступ к тому же Азовскому морю. Вот. Шанс был. Шанс был не нулевой, но, возможно, этим надо было заниматься осенью 22 года, там не долбиться как говорится, за Херсон, а пойти в те места, где еще не было линии Суровикина. Но что было, то было. Этот шанс оказался бездарно
упущен. Вот. Ну, а российская сторона к такому развитию событий ну, в плане инженерной подготовки, готовности к отражению такого наступления подготовилась весьма-весьма основательно. И грамотно, самое главное. Ну, вот так. Но Э, шанс был, еще раз подчеркиваю. Хуситы – это взведенный курок? Баб-эль-Мандебский пролив может конкретно ударить по трафику через Суэц и кирдык экономики во многих странах. Что думаете про этих ребят в тапочках? Они ждут отмашки? Ну, это, ну, ребята то в тапочках, но воюют они давно, со вкусом. Вот, и это одни из наиболее серьезных проиранских прокси. Шухеры могут наделать, да, действительно согласен, что в отношении того же Бабель-Мандебского пролива они могут создать такой геморрой. Ну, огибать Африку любой специалист по логистике посчитает, как это отразится на конечной цене любого товара. Так, значит, вопрос, а потом что, Сергей? Ну вот смотрите, успешный контрнаступ 23-го года, а что потом? Ну, знаете, ведь о чем говорил Трамп? Что о козырях зайти на переговоры с сильными позициями. Ну, это можно было, в принципе, делать осенью 22 года. У него, видимо, не было никакого желания, то есть границы 91 года и так далее. Но сломали зубы летом 23 года. Ну, что? Через год уже услышали Путина на коллегии российского МИДа. И, по сути, кардинально от этих ультимативных условий Россия еще не отступала. Да, что-то там было в Анкоридже, там, но официально это на переговорном уровне это не заявлялось. То есть пока, как мы видим, позиции Кремля, вот, они выглядят намного сильнее, нежели там были осенью 22 года. Так, тут пишут мне: Саша, началось веселье в школах Одессы, проверяют телефоны, на каком языке пишут дети, касается частных переписок с родителями и друзьями. Что скажете? Ну, маразм шагает по планете. Когда. Честно говоря, вот понятно, чем очередная подобного рода украинизация закончится. Ну, всегда, знаете, маятник имеет склонность сначала в одну, а потом в другую сторону. То есть, ну, очевидно, амплитуда будет куда больше, нежели было в там, 30-е, 40-е годы. Тогда что же был, 20-е годы был такой период украинизации, то есть с работы увольняли тоже. Вот и как бы, хорошим тоном у любого начальника было ходить в вышиванке, даже вот Никита Сергеевич любил. Ну, как бы потом все поменялось. Так, спрашивают про шум сегодня. Нет, ребята, сегодня шума не будет. Достаточно, ну, тяжело еще там по 2 часа говорить. Ну, в общем, восстанавливаюсь. Зараза ходит всякая, понимаете? Поэтому сам хочу очень много материала, и действительно есть что обсудить. Стараемся и с гостями об этом же говорить, потому что это прям, ну, сегодня, эта неделя, это прям кладезь с этими заявлениями и всеми остальными. Значит, так, ну, там, понятно, мусульман поздравляют с праздником сегодняшним. Да, Ну, главное, не прийти на ифтар с супругой, как наша послица в Обаме, там, в обтягивающих брюках. Правда, ну, это же бывшая тоже там, то ли застройщица. Но деньги на пиарщиков у нее нашлись, которые там, что никакого нарушения дресс-кода не было. Просто, ну, понятно, в споре рождается истина. Знакомые, которые, ну, мусульманин. Я ему фотографию, как дресс-код. Сделал круглые глаза. Ну, это возмутительно. М. Ну, вот, какая у нас дипломатия, так, ну, такие результаты.
И никакими дронами, дрон-дил, геополитическую роль Украины с такой дипломатией не поднимешь. Значит, приходят новости о том, что Зеленский наградил орденом за мужество второй степени экипаж, который сбил К-52 сегодня возле Покровска FPV-дроном. Там это генерал Черешня дрон сбил, Мадяра Птахи добили экипаж. И это сегодня так показывали со всех ракурсов, и в видео, и в фото, и в общем по поводу вертолета. В общем, очень нужны позитивные новости с фронта. Это, наверное... Ну, знаете, тактическими какими-то успехами закрывают безрадостное стратегическое положение. Дело напротив. Ну, стандартный пропагандистский прием. Это старо как мир. Посмотрите выпуски германской кинохроники там 44-45 года. Там тоже сплошной позитив. Ой, как интересно. Значит, выходит в эфир оманский исследователь международных отношений Салем Аль-Джахури, значит, на BBC арабская, и говорит о том, что давление США давят на государства Совета сотрудничества стран залива, чтобы заставить их заплатить, несмотря ни на что, фактически обвиняя США в рэкете стран Персидского залива. Если вы хотите, чтобы война продолжалась, платите 5 триллионов долларов. Если вы хотите, чтобы она закончилась, 2,5 триллиона долларов. Согласно утечкам, которые ссылаются Аль-Джахури, Трамп требует от государств Ближнего Востока эти суммы в качестве платы, предоставляя за то, что было достигнуто. Ну, типа, мы же всех победили. Раскошеливайтесь. Да, ну у Конгресса он просит 200 миллиардов. Не 2,5 триллиона. Ну, пошлют Трампа в пешеходное эротическое путешествие. Там и так очень большая обида. Ну, гуляет такая, скажем, мысль о том, что Соединенные Штаты приложили куда больше усилий для защиты Израиля, нежели для государств Персидского залива. И вот такого рода заявления, ну, собственно, Трамп в посудной лавке, американская дипломатия. Да, найдутся и те, кто расскажет про то, что у Трампа все по плану, но пока я смотрю, что у Трампа полный цукцванг. То есть каждый последующий ход делает его положение еще хуже. И все это идет к такому, если раньше я говорил, то, что возможно проиграет Конгресс и Сенат, то все движется к политическому разгрому на промежуточных. Да, друзья, всем большое спасибо за то, что сегодня побывали на нашем прямом эфире. Спасибо, что следите по пятницам за нашими разговорами с Андреем Золотаревым. Андрей Владимирович, благодарю вас за время и мысли. Взаимно. Всего доброго. До свидания. Подписывайтесь на Золотарева, подписывайтесь здесь, проверьте, есть ли подписка. YouTube творит иногда чудеса. Не забудьте, пожалуйста, поставить лайк. Ну и, конечно, берегите себя и друг друга. Добра и света. Увидимся.